поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым, всем народам, всей земной, поклонимся за тот великий бой. Замкнули. У вас сила по дому два крыла, воевали за победы мать ждала. Не корила, не кляла она судьбу, похоронка обошла ее избу. Повезло ей, привалило счастье вдруг, повезло, на целых три села вокруг. Повезло ей, повезло ей, повезло. Сыновья, я тритком лечу, руки целы, ноги целы, что еще? Пью зеленое вино, как повелось. Ой, изменился цвет волос, стали волосы смертельной белизны. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю
есть промежуток мало. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Память о тех, кто отдал свою жизнь, защищая Родину. В память о них сегодня по всему миру зажигаются миллионы свечей. В эти трогательные минуты, пока каждый из вас держит в своих руках не просто свечу, а свою память и скорбь, в этот миг пусть задумается о той нестерпимой боли, которую испытал советский народ. Вспомните своих близких, дедов, прадедов, прапрадедов, всех, кто отдал свой долг на благо нашей Родины. Ведь нет в России ни одной семьи, которую бы не затронула Великая Отечественная война.